вами Арина Финт. И сегодня я. Короче, всем привет, с вами я, Арина Финт. И сегодня я буду снимать Новый год, потому что уже через сколько? Сейчас. Ну, примерно через 40, через 30, через 30. Через 35 минут уже будет Новый год. Поэтому я начинаю снимать видео сейчас. Я покажу вам сейчас мою елку. Была моя елка. Да. И я уже говорила вам, через 35 минут уже будет Новый год. Вы, наверное, слышите? На улице бомбят уже фейерверки. И еще я покажу вам мое нарядное платье на Новый год, которое мне привезла мама. Ну, сейчас они перестали бомбить. Когда начнут бомбить, тогда вернемся. Смотрите, огонь. Видите, как они? Сейчас, смотрите. Внимательно смотрите. Вот пусть так остается. Вы, наверное, слышали это? Это было очень громко. Прям очень громко. Я напугалась, я вздрогнула. И давайте я сейчас надену свое платье. Оделась я боюсь, что упадет телефон. Я оделась в таком платье. Такими косичками, даже бантики красные. А вы знаете, какой наступает год? Правильно, год красного петуха. Поэтому у меня такое красное платье. Это платье из Таиланда. Мы когда ездили в Таиланд, мы увидели такое платье и решили его купить. И вот я его с того дня ношу. Ну, конечно, не всегда ношу, ну, там, на праздники, на день рождения. Но вот сейчас, особенный день, наступает год красного петуха. Поэтому я надела это красное платье. Давайте. Мы уже тут накрыли стол, уже поели. И я не жду, не дождусь. А если прозвенит будильник, это ничего, это просто звонок, что наступил Новый год. И мы будем счастливы. Ура, ура, ура! Я так счастлива, ну честно. Новый год — это самый незабываемый момент. Новый год мы уже проводили. Надеюсь, все проводили его. И наступает Новый год. Новый год. Да, я сейчас не могу не ходить, потому что я волнуюсь, а еще мне холодно. Да, вот так вот. Потому что холодно и вообще. Надеюсь, вам тут видно меня? Потому что... Можно я включу большой свет? Вот так. Так лучше. Лучше, чем было. Ой. Я прыгаю от того, что мне холодно. Смотрите. Нравится. Мне все так нравится. Вот, смотрите, я забыла кое-что вам показать. Видите, такую штучку? А на верхушке она вот такая.
сейчас подумайте. Это вино, да? Но это не вино. Это напиток домашний. Из малины. Вкусный. Ну, руками не лазь, чапку. Ладно. Вкусно. Кукуруза. Люблю салаты. Особенно с кукурузой. Когда я покупала медвежат, хотела еще вам показать карточки покемоны. Наверное, все вы уже знаете Pokemon Go игру, да? И сейчас я покажу 3 карточки, которые я получила, купив Покебастер. Ну, или как там его. Короче, вот. Сейчас я их разложу. Там. Ой. Там. Вот. Сейчас я покажу. Вот такая. Переливается, видите? Такой вот. Это кабучу. Так, посмотрим, как зовут этого. Ой, слишком. Кловицер, не помню, не понимаю. А это Иви. Такой вот, очень похож на Пикачу. Ну, сейчас вы должны будете отгадать, где какая. Так. Вы ни за что не угадаете. Так, сейчас я сама не смотрела за этим, поэтому попробую угадать. Так, вот Иви, наверняка это Иви. Нет! И знаете, что мне придется сделать? Бедный лобик. Хочу. Так. Теперь перемешиваем опять же. Не хочу. Хватит, пап. Папа там прикалывается. Что там прикалывается? Папа серьезно? Так, теперь попробуем. Вот это точно Иви. Нет. Почему мне так не везет на Иви? Пожалейте, поставьте лайк. Так, мы сейчас перемешаем их. Ой, упала. Еще раз, потому что я увидела карточку. Так, все. Ой, раскладываем наших покемонов. Пожалуйста. Капчу. Нет, вы издеваетесь. Ну, еще одна попытка, и мы раскрываем карты. Ай, это было больно. Так, еще один раз. Вы слышите? Вы слышите эту бомбежку? Сразу видно под бомбежкой. Так, пожалуйста, копчу. Ура! Я себя награждаю ложкой. Меда. Нет. Вкусно.
знаю. Ну все. Ну все. Сейчас. Уже звенят звонки, загадываем желание. Олег покупал курицу, мне пожарил, не могу пришло садиться. Ну, сейчас завтра скажешь, что курицу его пожарить. Садись. Все обосрал, и кого-то еще злобу какой-то такой. А сам все. Хватит тебе? Конфеты надо? Зачем купить? Ну, с шампанским. Да, Или мандаринку. Мандарин. Вон конфеты, коробки, видишь какие. да не надо открывать. Кто тебе их подарил? На работе нам дарят. А ей подарка не давали нынче? Давали 2 подарка. Он тебе не отдал, отдали? Ну, один отдал, вот второй подарок. Я загадала желание. Ура! Давай. Давай. Ти-ти-ти-ти. Давай. С Новым годом. С Новым годом! Что ты поставил? О, резкое какое. То было как с утра, что сказал, день рождения, что воде будет купить. Да, оно просто было теплое и не такое газированное. Все, я загадала желание и выпила не шампанское, а компот. Он же мне говорил, ты подарок Евгению на Новый год, ты подарок курицу, сделай холодец, он же мне Ой, говорил, вон, сделай. слушайте, уже бомбят. Постреляет оно. Я так рада, что я успела снять это и загадать желание прямо на видео. Это так... Ой. Ну что я сейчас могу сказать? Удачи в новом году. Звони. И вообще... смотрите, какой... Вы слышите, наверное, что там идет этот, как вот там, гимн России? Я знаю. Я, вот, наверное, вы уже видели, но все равно видели уже. Я в таком красивом платье, и тут еще такие вот. Сходи туда, не буди меня. А тот меня заставляет ему отдать телефон. Не знаю, какого боку добиться. Вот, такие вот. Ой, я так волновалась, когда загадывала желание. Я загадывала... Нет. Потому тут бутербродами кормят. Ну, сейчас снимает видео моя еще одна подруга. И надеюсь, сейчас тот, кто сейчас нас смотрит, тот тоже сейчас сидит за общим столом и слушает болтовни взрослых. Ну, пока. Не болтовню, а разговор. Болтовня. Ну, разговор. У тебя болтовня. Ну, я же шучу. Разговор взрослых, которых совсем касаются, ну и не касаются. Ну, все, пока. Наверное. Ты это записываешь? Да. Она уже давно, кто на дачу едет, она. Вот едем по дороге, тут деревья такие, тут осень, тут красные деревья, Да. тут это, она там все записывает, все снимает. Да, такая вот я. Ну, все. Паки, да? До новых встреч, ребята. И все. Всем пока. С Новым годом вас. Пока.